острые высказывания и вообще определение позиции в интернете. Не в интернете, в публичном пространстве. Особенно сегодня. Не знаю, от ЗОЖа некоторых людей просто коробят, когда человек слишком сильный зожник, допустим. Да. Или бодипозитив. Да, или бодипозитив. Или даже успех, пожалуйста. Да. Или семья счастливая. Агрессия есть по любому поводу. И чем острее твое высказывание, тем больше ты огребаешь. Представь себе, что руководитель компании в своих социальных сетях, не на сети, на конференции, где-то что-то остро сказал, и внутри его структуры часть сотрудников так: слушайте, это вообще не наш выбор, мы это не поддерживаем. Что делать? Быть нейтральным, сухим, либо пытаться каким-то образом рисковать, но приобретая сторонников. К нашему прошлому вопросу, я уверен, что он зависит от твоей стратегии. Так. Что ты выбрал, да? Что ты транслируешь и для чего ты транслируешь это? Я выбрал для себя не заходить на острые темы, потому что я в этом не вижу никакого смысла.